Ну что ж, всем хай, с вами я, Катрин, и сегодня мы играем в футбол. Сейчас у меня началась только первая часть, поэтому скоро мы начнем играть. Кстати, я смотрела прохождение, поэтому я знаю, как играть в эту игру. Но также я могу что-то забывать. Давайте начнем. Все хорошо. Я словно на небесах. Я вижу своих родителей. Они выглядят счастливыми. У них для меня подарок. Интересно. Это кот, такой милый, красивый. Темный, как глубокая ночь. Это мистер Полночь. Мой лучший друг. Мой единственный друг. Мы ужинаем. Я вижу тетю Грейс. Что дальше? Она мне очень нравится. Сегодня пятница. Мои родители уезжают. Тетя Грейс заботится обо мне. Нам так весело. Сейчас вечер понедельник. Я играю с мистером Полночь. Мистером Полночь. Но мне почему-то тревожно. Ух ты ж ё! Странное существо за моим окном. Оно мне не нравится. Оно меня пугает. Внезапно я что-то слышу. Это мама. Она кричит. Я хочу узнать, что произошло. Из комнаты родителей горит яркий свет. Я подхожу ближе. И ближе. Ой-ой. Мама? Папа? Да. Нет, пожалуйста. Мамочка. Папочка. Да. Печально. Очень печально, люди. Мне аж плакать хочется. Так, сейчас убежит по-любому, да? Угу. Ну и? Ну, мне выражение лица прям нравится. Реально. А это что за люди? What? Я же не помню. Френ, пожалуйста, слушай мой голос. На счет три ты проснешься. Раз. Два. Глава первая. Мой здравый разум. Ну, это так понятно. Три. Френ, как ты себя чувствуешь? Наверное, отвечу, думаю, я в порядке. Думаю, я в порядке, только грустно видеть одно и то же. Грусть является нашей неотъемлемой частью. Давайте, если я хочу найти убийцу. Я хочу знать, кто убил моих родителей. Полиция работает над этим. Никто ничего не делает. Полиция ничего не делает. Не будь таким пессимистом. Скоро мы обязательно получим ответы. Конечно. А пока у меня здесь кое-что для тебя, Фрэн. Что там? Угу. Видишь стол? Там небольшая посылка для тебя. Она от тети Грейс. Возьми. Сумочка моей мамы. Открой ее, там внутри что-то есть. О, вот. Дорогая Фрэн,
Вот твоя любимая сумочка. Мне кажется, что ты хотел бы ее иметь у себя. Как раз я размышляла о тебе и вспомнила, что тебе нравится изучать предметы и объединять их с другими. Поэтому я надеюсь, что ты оставишь эту сумочку и будешь складывать в нее все, что планируешь использовать. Никогда не забывай, что изобретательность — это чаще твой дар. С любовью, тетя Грейс. В принципе, нормальный подарочек. Что я скажу? Ну что ж. Она беспокоится за тебя. Даже тетя Грейс, наверное. Так, и тетя Грейс? Что ж, еще одна причина выпустить меня. Не беспокойся за нее, она в порядке. Я могу идти? Жмись, да. Я могу идти? Да, можете. Но сперва время принять твое новое лекарство. Какое лекарство? Лекарство называется Дуотин. Оно сделает тебя очень спокойно. Сестра, мы готовы. Что нового, доктор Дерн? Вообще-то ничего. Ты же видела те же видения, что и прежде. Понятно. Держи, Фрэн, пойми свое лекарство. Дожмись, да. Что дальше? Мне плохо. Ух ты ж, я... Как я отвыкну от этого. Заткнитесь. Только не это, отнеси ее обратно в комнату. Сестра, больше не давайте ей эти таблетки. Да? Так, что дальше? Мы летим. Клево. Берегись, Фрэнбоу. Если ты покинешь дом безумия, Честно. я найду тебя. Поймаю. И верну обратно в безумие. Мое актерское мастерство очень прекрасно. Фрэн, проснись. Случай такая. Лекарство поможет тебе сбежать. Я буду ждать тебя в лесу. Я люблю тебя. Я тебя тоже, котик. Включайся сразу. Так, что дальше? Просыпайся давай. Проснись. Алло. Доброе утро. Good morning. Я все еще здесь. Отвратительное место. Я должна выбраться отсюда. Подключилась? Идеально. Так, что делать будем дальше? Посмотрим. Дело 250620091500. Имя Фрэн Боу Дегенхарт. Возраст здесь полженский. И история болезни пациентка была найдена. Далеко периодически малина Освальда и признаки с признаком психоза. Семейная трагедия Боу Дегенхарт. Детали избегают. Лечение доктором Мерсельдирн. Использовал лечение с лекарствами, но отменял их прием из-за побочных эффектов. Дата 25 июля 1944 год. Ну, понятно. Почему так все такое древнее? Ой, да, забыла, что это древние века. Так, посмотрим в окно. Ой, ничего себе, что-то упало. Действительно. Башня барона, блин, не умею читать нормально. И это оборонная башня. Кажется, это мой путь к счастью. Не думаю, что моя голова пролезет в окно. Блин, действительно, никто не пролезет. У тебя большая слишком. Удобную часть оставила, чтобы... Боже, блин, поиграть в пиратов. Ох, какая милая, приятная мелодия. О, иди давай. Заперто. Хорошая причина знать, что внутри. Маленький и красный, вы прячетесь от меня. Я ненавижу монстров. Я должна найти мистера Полноча. Мне нужно найти его сейчас. Я скучаю по котику. Он прячется, потому что боится. Он сказал, что лекарство может не сбежать.
Ой, не найти его. Боже, я так поскучаю по тебе. Я найду мистера Полночь. Тебя, мистер Полночь, я обещаю. Да нет. Я могу обойтись. Я не могу пойти с другой стороны. Блин, действительно. Так, пацан, здорово. Так, посмотрим его дело. Пациент 1, 2, 1, 1, 4, 5, 5, 3, 6. Имя Фильмар Браунстоун. Возраст 8. Полностью. История болезни. Пациент прибыл в психиатрическую клинику Освальда вместе со своей матерью Рэнчер Браунстоун. И мальчик развил параноическое поведение. Паранойя еще не диагностировалась. Лечение ежедневной терапии у доктора Марселя Дирна мы еще не добились до репрезента. Он отказывается отвечать на вопросом. Дата 6 апреля 1944 года. Так, посмотрим. Шкатулка. Ах, секретная шкатула. Деревянная что такое? Что это заикаюсь? Да, ключ, он безумно что-то откроет. Интересно, использовать ключ слишком мало. Раньше не было сильной планеты, как у тебя. Понимаю. Если я сяду, то в конце концов встану. В чем смысл? Деревянный мистер Конь, вы хорошо говорите мне? Туда-сюда. Надеюсь, тебя кто-нибудь здесь любит. Да. А я ненавижу. Привет, Фил. Привет. Как дела? Вы нажмите, а? Как дела? Первое, что я болен. Давайте А нажмем. Они всегда так говорят. Они просто дураки. Ты сегодня уходишь? Да, если поможешь. Уйду, если ты мне поможешь. Единственное, что я знаю, кабинет это ключ. Ключ внутри? Ключ? В комнате лежит ключ? Я видел, когда кто-то записывал секретный код. Нажмись, да. Секретный код? Чтобы открыть желтую дверь? Он не хочет, чтобы я тебе говорил. Кто? Тут призрак? Ой, демон? Кто? Он. Все двери закрыты. Ты заложница моих игр. И никто не поможет тебе сбежать. Отставь меня в покое. Я тебя ненавижу. Я тебя тоже ненавижу. Мамочка, папочка, вы мне так нужны сейчас. Нет, я не позволю моссам мне помешать. О. Так, идем к медсестре вроде как. Да? Да. Мои ноги в порядке. Блин, ай. Пустые банки, пустые стаканы, ничего. Полотенце? Полотенца они не нужны. Я не могу поставить в окно. Детская площадка. Доброй ночи, деревья и луна. Уверена, что это не лучший путь. Мне нравится штука с коликом. От нее голова кружится. Хочу знать, что она пишет. Мне любопытно. Думаю, миссис Ани никогда бы не позволяла что-то не трогать. Френ, ты проснулась? Хорошо. Сколько я спала? Возможно, 3 дня. Что за хриплый голос? Это из лекарства? Я сонная из-за лекарства? Да, из-за него, потому что ты больше не будешь его принимать. Надеюсь, напишем, что я кое-что натворила. Угу. Леди, медсестра, я кое-что натворила. Видишь, у тебя одни неприятности. Что там? Сломалась. Я попыталась поставить окно, случайно сломала штору. Ну, случайно, все от тебя не выпадет. Я? Да, мне любопытно.
она возьмет, если бы... Лучше пойду с ней, поговорю с ней. Это не туда. Она обязательно здесь что-нибудь трону. Так, ну тогда пошли к ней, к этой старой корге. Кажется, я сломала штору. Наконец-то могу выглянуть наружу. Тебе чего тебе? Чего-то не хватает. Ты видел, как которая дешла штора? Нет, мисс, я ничего не видела. Что ж, мне придется кое-чем его заменить. Ты, мелкая девчонка. Девчонка. Так, что теперь? Берем пластыри. Возьму пластырь, чтобы остановить кровь. Гелис Ханна Фрэнбоу Дегенхар. Пациент почему-то все время спит. Она просыпается только чтобы попить воды, но я не думаю, что она это понимает. Выпив воды, она снова засыпает. Могу забрать почерк. Уже 3 дня она ни с кем не общается и спрашивала, когда она пытается... спрашивали о том, когда она пойдет с ним поиграть. Ничего не понятно. Либо я слепая, либо нет. Так, дуатин. Так, надо записать, иначе я реально это забуду. Так, дуатин. Ладно, и ай. Угу. Так, все же я не пойму, что тут написано. Почерк? Какой лапой? Так, с этой бумажкой мы закончим, переходим к книге. Тяжелая травма может оказать большое влияние на ребенка, полностью сменив его привычную жизнь. Например, дети после травмы могут страдать в легкой или тяжелой степени от нехватки таких умений, как довериться окружающим людям, считать мир безопасным местом и принимать решения и так далее. Из-за этих недостатков некоторые травмы могут привести к ряду симптомов серьезности психологического заболевания. Например, недоверие окружающим, неспособность чувствовать себя в безопасности могут быть признаки паранойи. Угу. Ясно, понятно. Изображение мозга. Так, открываем ящик. Так, а что тут лежат лекарства, но она закрыта. Боже мой, эта медсестра хочет убить нас всех. Так, куда идем мы дальше? Так, это тоже была. ТТП. Ай, точно, аж надо ж пойти к пацану. Конечно, закрыто. Нет, не надо мне вернуться в меню. Так, пластырь. Изучить моя таблетка на ты. Я знаю, мне нужно взломать код. Ой, зачем просто так использовать? Так, 8. Так, аж это 8. Вроде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так, вроде это 9. Вроде. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Так, где это вроде 5. 1, 2, 3, 4. Нет, 4. Е вроде это 3. Не помню. Ну, что ты не открываешься? Господи. Ну, ладно, потом открою. Я видела, как сестра принесла похожую коробочку. Все еще закрыто. Точно, тут можешь еще открыть этот, как его. Что-то заперто. Хорошая причина жить внутри. Так, берем ключ. Использовать. Да, получилось, это что-то есть. Так, заколка и фотография. Изучить. Моя дорогая семья, буду хранить это цену своей жизни. Я по вам так скучаю, чтобы вы мне здесь очень нужны. Я найду своего котика и отправлюсь к тебе, тетя Грейс. Я знаю, что тетя Грейс позаботится об мне и мистере Полночи. Помощь. Ящик пуст. Но, сжимайся. Что ты заела?
Так, моя заколка, нужно найти хорошее применение. Угу. Теперь мы идем сюда. Конечно, закрыто. Походу, тут нужно 20, нужно что-то еще. Звук, может, это объединить? Так не пойдет. Так, кажется, я сломала, что наконец-то могу выглянуть. Ну что ж, подойдем к окну. А сложно как-то открыть эта доска площадка. Возможно, я ничего не вижу, ну ладно. Я не могу встать в это окно. Ну. Попробуй еще раз открыть. Значит, тут. Так, тут 8. Тут 9. Я не на ту нажала. В ей это 5. Я 3 нажала. Таблетки. Котик сказал, что они мне помогут. Ну что ж, примем дуратиночка. Немного. Ух ты ж я. Иди осторожно. Это была не я. А кто? Вопрос. Будь к счастью. Ты можешь видеть. Сейчас иногда кто-то будет это смотреть, и они такие: господи, что ты жрешь? Я тоже хочу есть. Привет. Нет, ваша голова. Конечно, закрыто. Ну, что ты не идешь? Я хочу спуститься, послушай вниз. Нет, ни в коем случае вы не должны ей это рассказывать. Но она должна знать, мы не можем скрывать ее от него. Ой. Причина более чем ясна, Грейс. Нет, это не так. Я хочу забрать ее домой. Сейчас же. Нельзя. Ее психическое состояние еще не нормализовалось. Это было на самом деле. Нагается Грейс. Интересно, что она хочет мне сказать? Доктора нет души. Сегодня вечером я иду домой. Главное, сейчас мне скачать такой вторую часть. Кажется, я сломала штору. Наконец. Так, давайте на медсестру, мне так нравится выражение лица. Привет, медсестра. Я не знаю, что дальше делать. Ну, это потому что у меня нет второй части. Наверное. Конечно, закрыто. Мне уже это бесит повторять. Реально, вот бесит. Я бью уже голову в стену. Я солдат, недоношенный ребенок войны. Я солдат, залечи мои раны. Кто это сделал? О нет, лисичка, не плачь. Это моя голова. Отдайте мне мою голову, пожалуйста. Просто уходите, странные существа. Зачем это моя голова? Второй раз повторяешь уже этот вопрос. Умирайся, жуткое существо. Так, мы убираем дотин.
наверное, на этом можно будет скоро заканчивать. Ну что ж, спасибо всем вам за просмотр. С вами была Контрин. Если хотите вторую часть, пишите комменты и ставьте лайки. А так, всем пока!